Опять помощничек пришел. И опять нифига не дает делать. Хвостом мотыляет. Сейчас будет шоу. Да, Игорек? Сейчас будет шоу. Мне поработать надо. Солнышко. Ну вот. Ох, вот это мне вот вообще не нравится. Игорь. Вот кусочки, кусочки, да. Да что ж ты у меня такой красивый, а? Еще б не мешался бы. Ой, ой. Игорь. Вот видите, что? Вот. Красотулькин мой.